7 квітня у Славянську відбувся фізкультурний флешмоб. Пахмура погода не налякала студентів залізничного технікуму та ліцею. Привітні обличчя з 9-ї години ранку збирались до центру культури та довкілля, колишній будинок культури залізничників. ожидаю больших эмоций, ну, море впечатлений, хорошей зарядки. По случаю Международного дня здоровья, который отмечается во всем мире и по всей Украине, в этот день будут проходить утренние зарядки своего рода флешмоб. Славянск тоже не остался в стороне от этой идеи, хорошей идеи. И отделом по делам семьи молодежи совместно с администрацией коммунального учреждения Центра окружающей среды подготовлена программа. В которой приймуть участие студенти, ученическая молодеж, діти з творческих колективів. Думаю, будет весело интересно. Головна мета заходу не тільки рух до здорового способу життя, але й впровадження нових звичних молоді сучасних метод оздоровлення. До спортивної акції долучились викладачі з різних учбових закладів Славянська, адже на їх думку здоровий спосіб життя це дуже важливо. Ребята захотіли кариться, все щось новеньке, цікаве. дорогу образ жизни, каворіться привлекати. Детей, чтобы не сидели, как говорится, за компьютерами, а занимались, двигались. Физическая активность должна быть неотъемлемой составляющей сегодняшнего человека. В свою шергу Малая спряняла за хит с энтузиазмом. До спортивного захода залишилось близко сотни участников. Я считаю, что спорт это круто. Я хочу, чтобы почаще так собирались, надо спортом заниматься. Наше время этого очень мало. Надо заниматься спортом, быть спортивными. В этом есть здоровье.